Хотите кухню с эффектом вау? Давайте покажу. Кухня в потолок. Выдвижные металлические ящики Фермакс на доводчиках. Выдвижной ящик с ящиком внутри. Компакт-плита, с помощью которой мы сделали мойку постольного монтажа. Фартук без стыков от столешницы. Большая зона хранения. Смотрите, какую посудомойку мы приобрели для клиентки. А также красивую, мощную и тихую вытяжку. Флагман, ваш уют, наша работа.